Майдан Пресс предоставляет слово Ивану Звягину. Иван Звягин это известный волонтер с времен Майдана. Он уже много-много месяцев занимается волонтерской деятельностью. Иван Звягин волонтер, легенда. Иван, расскажите, пожалуйста, почему вы занимаетесь волонтерской деятельностью уже столько много времени? Это зов сердца. Что это, скажите, пожалуйста. Ну, Во-первых, добрый день, Украина. Мы с вами находимся на территории аптеки-музея на Подоле, которая приютила нас, потому что раньше мы находились на Трехсветительской 7, это был штаб медицинской службы Майдана. Сейчас, к сожалению, у нас это помещение забрали, и, ну, слава Богу, вот, аптека-музей на Подоле нас приютила, и тут мы собираем вещи, которые потом, впоследствии, передаем в зону АТО. Сейчас в первую очередь мы занимаемся обеспечением медикаментами военных врачей, военных госпиталей, полевых госпиталей. И также занимаемся обеспечением врачей в плане одежды, питания. То есть, ну, стараемся помогать нашим медикам, которые находятся в зоне АТО, которые там спасают жизни. И ну, вот сегодня эта машина отправляется в Мариуполь. Потом она поедет в Дебальцево, в Углегорск. И тут собрана помощь. Эта помощь собрана благодаря огромному количеству людей, огромному количеству украинцев. И тут есть помощь, которую передали из США, из Канады, наша диаспора. Тут собраны вещи не, не только нашей волонтерской группы. Тут и народный тыл передал передачи, передала волонтерская сотня, передали помимо военных врачей, мы еще стараемся помогать детским домам, которые находятся в зоне, а то семьям, в которых есть маленькие дети, они пострадали в последствии бомбежки. Поэтому тут еще киевская группа, которая называется да. Дедом, тоже передает для детей памперсы, детское питание. И для наших военных медиков они передали теплые обогреватели, потому что уже ночь холодная, и мы сейчас стараемся подготовить, чтобы люди не мерзли. А покажите, что именно вы передаете, можно посмотреть? Конечно. Ну вот, это такие автономные обогреватели, которые будут согревать наших ребят и помогать им приготовить кушать. Спальные мешки спальные мешки, в этих коробках, ой, извините, в этих коробках тут меди... медикаменты, оборудование для больниц собрано. Для какой да. больницы непосредственно вы отводите? Вот. Я и в больницу Краматорска, и в больницу Артемовского, но в эту поездку я везу целенаправленно в больницу Дебальцева, потому что она находится непосредственно на линии фронта. Она принимает наших раненых. И в данном случае именно то, что касается больницы, это будет больница Дебальцева. Но тут есть еще отдельные коробки для военно-полевых врачей, для санитаров. И... А что именно вы передаете в больницу? Какие ну, тут, тут есть как средства? И, и антибиотики. И сейчас очень много простудных простудных заболеваний, естественно, мы продаем противовирусные, противопростудные препараты. Огромное количество ребят с отравлениями, с расстройствами передаем такие препараты. А из-за чего отравление, расстройство? Некачественная еда, вода? Вода. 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 Помимо этого часто ну, да, антибиотики. Это самый ценный груз, наверное, сегодня. Нет, самый ценный груз я вам Покажите, покажу. Покажите, пожалуйста. Самый ценный груз у меня вот в этом пульте и часть распасован по аптечкам. Это целок, насколько да. я уже вижу. Это целок. Помимо целок, тут бандажи должны быть. Часть уже распасована в аптечке, у нас есть специальные а где вы берете целакс люди передают покупают и передают группы передает диаспора да, спасибо такого типа аптечки тут, тут есть и целакс есть и бандаж ну, то есть это вещи, которые реально спасают жизни. Эти аптечки ну, шьют в Украине или... Это мы закупаем. Это не новые аптечки. Мы закупаем просто сумочки, тут уже и комплектуем. Это а вы сами комплектуете? Карты, да. Это жгут, насколько Гуд, я понимаю. Да. Отличается от нашего, тем, что раненый боец может его сам одной рукой наложить, затянуть и тем самым спасти себе жизнь. Ножницы, чтобы разрезать одежду у раненого. Передаем все. Вы можете карты Донецкой области, лекарства противопростудные, против отравления. Ну, то есть там большое количество коробок. Это для наших военных медиков сейчас поедет мы стараемся их подготовить к зиме. Это уже такие теплые охотничьи костюмы. Передала нам их, ну, патриотка, которая живет уже много лет за рубежом, но в то же время остается настоящей украинкой. Ну, вот эти теплые зимние костюмы поедут к ребятам. Также есть специальные рукавички, шапочки. Сколько штук таких костюмов вы передаете? Ну, это таких костюмов около 10, но это уже не, не, не первая поездка, в которой я их вожу. И э, там комплекты с бельем, допустим, в эту поездку я беру, по-моему, 60 комплектов белья. Вот такие сапоги с натуральным. Чтобы ребята это могли натуральный мех Или да, шерстяная подкладка? Все натурально. Да. Выглядит очень теплый. Да. да. вы спасаете немало жизней. Вы помогаете не замерзнуть, я понимаю. Вы везете сегодня теплоту, заботу, лекарства. Рации тоже для наших медиков. Стараемся что потому что от того, насколько быстро они могут координироваться тоже зависят жизни поэтому мы стараемся обеспечивать их рациями и все начиная там от зубных щеток и заканчивая ну вы видите обогреватели мы передавали мы и бронежилеты специально для наших медиков в этой поездке их, к сожалению нет и бинокли ну все вы лично будете отвозить сегодня да я, это моя уже, я не знаю, там, 20 какая-то поездка в зону АТО, и каждый раз я вожу, даю лично уроки, потому что и в начале у нас нашего, нашей работы были случаи, когда мы передавали, оно не доходило, где-то терялось, где-то пропадало, поэтому мы работаем по принципу только из рук в руки. Тут люди передали мне в руки, там я передал, это все фотографируется, потом выкладывается в Фейсбуке. Только так. Иван, почему вы этим занимаетесь? Ну, потому что я люблю Украину, потому что тут живет моя семья, моя дочь, моя жена. И, и ребята, которые находятся на передовой, это и мои друзья, и ну, как это... я, я, ну, я просто не понимаю, как можно по-другому, если на, на страну напали, как можно не помогать в борьбе с агрессором. Теперь я уверена. Победа за нами. Спасибо большое, Иван. Спасибо вам.